Станция Квакушкина, вот так вот вам. О, ква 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 квак. Ну-ка, станция Квакушкина. Квак, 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 Молодцы, поехали дальше. О, побывали на болоте. Субтитры сделал девочки, мальчики. Я хочу поздравить девочек с 8 марта. Всех девочек, бабушек и маленьких девочек. Итак. Маш, а ты же нам песню какую-то приготовила, да? Да. А скажи всем, пожалуйста, как же называется твоя модная песня? Моя песня называется Облако. Ух ты, а вы готовы вместе с машулькой петь? Ha! надо познакомиться. Привет, я как зовут? Как? Сережа. А, Сережа. Отлично, а вы, Сергей. У нас тут. Леся. Так. Лёль, ты хотел там какую-то тему важно? узнать? Ты мне сказал, что мальчики не знают этого. Мальчики, а вы знаете, какие нужно цветочки дарить мамам на праздник 8 марта? Скажите, знаете? Знает. Так, знает. Сейчас мы это узнаем, как они знают. А сейчас мы проверим. Я буду подходить к каждому, вы говорите название какого-нибудь необыкновенного цветка. Вот, ну а тот, кто не вспомнил, а, или, может быть, заблудился в мыслях у себя, будет спускаться вниз к нашим родителям. Договорились? Итак, по очереди называем каждые, какие цветы можно подарить на 8 марта. Итак, ты готов? Запомнили, да? Так, так готовы? Поехали. Орхидея. Орхидея, ну, Отлично. Розы! Лозы. Тюльпан. Супер. Ромашка. Ромашка. Розы и тюльпан. А розы и тюльпаны было так нечестно. Давай новый какой-нибудь цветок. Давай цветок новый. Квальсит. Молодец. Вот. А Подсолух. ничего себе, так. Но. Так, Едем дальше Давай, один Два Мак Мак Супер. Молодец Один Два Колокольчик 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 Ирис Ирис Супер Ну? Мак А Мак уже был Так Раз, Раз. Два три. Ну, аплодисменты. Поаплодируем нашему участнику. Ну и, конечно, у нас ни один участник не спускается с пустыми руками. Конечно же. Чуть-чуть подальше. Подальше. Вот. Отлично. Так, вы представляете, что сейчас примерно будет? Нет? Не представляете, да? Вы тоже не знаете, что сейчас будет. Да совсем надо познакомиться. Так. Сейчас я быстро познакомлюсь со всеми. Столько девчонок. Ух, давно не видел. Как зовут? Катя. Лёлик. Юля. Лёлик. Полина. Лёлик. Лёсма. Лёлик. Влада. Лёлик. Саша. Лёлик. Полина. Ага. Лёлик, отлично. То есть У -у -у. раньше было очень приятно царь, да? Тут теперь Лёлик. Вы можете близко не подходить, а то можно загореться, да. <связь> У нас тут тепло все-таки на сцене. Итак, Конкурс простой будет. А, то есть, ну, для вас простой, я так считаю, то, что конкурс будет танцевальный. <рекласс> Не волнуйтесь. Так, да, куколки спускаются вниз там у нас. Можно сделать хороводы вокруг наших куколок, да. И по потанцевать весело-весело. Итак, мы сейчас устроим конкурс танцев. Я исполню песенку, вы по нее потанцуете. Кто как умеет, кто как знает. А, а мы будем смотреть, конечно, кто же лучший танцор. Не, мы по аплодисментам зрителей потом узнаем, кто лучший. Ага, девчонки, старайтесь, старайтесь. Да, вдруг будут все лучшие. Мы же не знаем, посмотрим, как получится. Итак, все готовы? Вы как так? Будьте вы супербалет. Тодос. Не слышу, готовы? Да! Отлично, они готовы! Ну я тоже. Да? Музыку можно поем Простой парень из квартиры пять. Приглашаю девочку гулять, приглашай девочку в кино, а в ответ не слышит ничего. Ее малышкой все зовут И за ней мальчишки все бегут в Двор усыпан лепестками и роз Но она вся во власти и роз. Ты малышка, ты моя малышка Я мечтаю об одном Пригласить тебя на танцы А потом пойти в кино Команда будет! А у нас одна команда. Команда... Начали, да? Да, команда начали. Команда начали! Молодцы, Молодцы, Попробуйте попросить, так лучше надувается. Смотри, а говорили сильные. Я думаю сейчас в их щеки лутут, просто поэтому остановил. Так, дадим сейчас им нормальные шарики все-таки, я как чувствовал. А, это ты шутник, да, такой, Лёлик? А эти шарики потом папам дадите, пусть они мамам их надуют. Ага. Подождите, по команде, мальчишки. Эти можете положить в карман, длинные шарики. Дадите. А, ну понятно, там у тебя карман находится. Ну, это вы знаете, да, как их надувать? Подожди. По команде? Да, по команде. Когда я скажу, на внимание, начали, тогда начинаем надувать. Запомнили? У -у -у. Когда начали, скажи. Когда скажу, начали. Готовы? Готовы. На внимание, марш. Стой. Вы чё? Вы чё? Вы чего? Давайте на Подожди. Ты что, вроде взрослый мальчик, внимательный какая. Команда должна была быть. Не знаю. Так, кто помнит, какая команда должна быть? Вот такие вот Я помню, какая команда должна быть. Боишь, ты ж команда. Команда должна быть начали. Да. А я сказал, мы аж сдуваем их. Сдуваем шарики. Да. Вот, видите, то, что невнимательность с вами делает. Так, готовы? Я скажу, начали, тогда начинаем. Наста, внимание, поехали! Куда поехали-то вы чего? Мы, ну, наверное, поехали. Им сказали, поехали, а не поехали. Так. Ладно. Наста, внимание, начали! да? Так. Поднимайте, Под, Все поднимайте шарики наверх. Вот, все по шарики так. наверх подняли. Вот. Так, ты тоже поднимай. Так, сейчас узнаем, у кого же самый огромный шарик. Вот этот, наверное, самый огромный, да? Да, нет? Да. Так, вот этот. Нет? Может, все-таки вот этот? Нет. Роман? покажи, как ты надул свой. Шарик, покажи. О, какой огромный, да? Нет? Так, ну вот тут еще осталось. Вот этот! Вот этот! Вот этот! Да То вы определитесь, а? Я отсюда вижу уже. Поставьте вот так вместе. Ну что, какой этот? Да! Я не пойму вообще. Называется, а ты меня любишь. Ага, становимся все-все-все по парам с мамами. Ну, а взрослые мальчики могут танцевать с девочками. Стали, встали все по парам. Ну, а какая пара станцует лучше, мы, конечно же, определим всеобщим голосованием нашего торгового центра и этого замечательного мероприятия. Итак, становимся все по парам. Отлично. Песня про любовь. Ручки над головой. Все, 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 все жители нашей планеты Земля подняли ручки, похлопали в ладошки сейчас танцуем с мамами. И для мам в честь праздника 8 марта песня про любовь. Поехали! Да, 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 да. А что скажет мама? А что скажет папа? Да. да.

Мон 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 что в этот потрясающий весенний день 8 марта я, Ольга Бузова, поздравляю всех девушек, девочек, сестренок, подруг, мам, бабушек с этим потрясающим днем 8 марта! О, какие вы красивые, улыбчивые! Как у вас настроение, дорогие мои? Вообще, если честно, я планировала, что сегодняшний день э, я, как девушка, буду отдыхать вместе с вами. И за меня будет работать мой э, безбашенный, офигенно крутой соведущий текила. Но что-то я его не вижу. Где он? Может, он среди вас? Нет? Где Саня? Вы его не видите? Давайте позовем все вместе. Так, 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 так. Я вот здесь не нуждаюсь. В том, чтобы вы меня все звали. Во-первых, здравствуйте, друзья. Сань. Ну как приятно, спасибо. Спасибо Поздравляю, большое. Оля. Я думала, ты без цветов. Нет, ты где ты их спрятал? Но, дорогие дамы, это не означает то, что вы не получите сегодня подарок. Во-первых, для вас сегодня будет выступать огромное количество классных артистов. И для маленьких девчат, да, вы все ждете группу M-Band, да? ждете <связать> ага, Мы не будем говорить, кто еще будет выступать, да, чтобы сюрприз был какой-то. Ну, в принципе, конечно, да. Никто не заметил сто этих афиш по дороге сюда, и никто не знает, кто еще будет здесь. Но, Но там просто не знает. написано ну, что в, что в конце не вечера. Ваша. Не написано, что в конце вечера Саня такила <связать> пойдет к вам, будет целовать всех девушек. Хорошо, хорошо. Ты Нет, маму, я да? обязательно, я обязательно спущусь к каждому из вас, подойду, поцелую. Но вы знаете, перед тем, как мы продолжим, мы не первый раз здесь на мероприятии, которое устраивает супермаркет World Store. Кто был с нами в прошлом году? Прекрасно. То есть смотрите, сколько новых людей пришли отметить Но, тем этот не менее, праздник. Оля, тем не менее, я знаю, как вы все умеете, классно поддерживайте, реагировать. Давайте еще раз. Как дела? Как настроение? Вот мне кажется, теперь вы готовы, да? Теперь вы готовы, потому что такой потрясающий праздник. Вам и нам, и мне устроил супермаркет Well Store. Давайте поаплодируем ему и скажем спасибо. Ой, слушайте, ну я надеюсь, что уже все девушки получили цветы, не только я. Давайте, давайте, вот кто, кто не получил, поднимите руку. Так, Майами. Ничего себе. Быстро беги за букет, понимаешь? Оля, Оля, мне кажется, нужно раздать твой букет тем, кто не получил. Э, а я пока организую следующий. А, да? мне, мне кажется, что вот мужчины, которые здесь есть, они же здесь есть мужики, дайте голос. Мужчины. Еще громче, хочу вас услышать. Вау. Быстро, кто еще не подарил цветы, бегом, в ларечки, покупаем шампанское, букеты, конфеты, поздравляем своих женщин, правильно? Правильно, и Оль, ну раз ты упомянула нашего главного ловила со стороны Олега Майами, может быть, ты поможешь, раздашь девушкам цветы из этого букета. Олег, друзья, вы же знаете все этого парня Держи, Олег. Настоящий джентльмен. Какой молодец. У тебя хорошо получается, Олег Прекрасно, так, в мой букет сейчас в толпу улетел Девочки, для вас нам ничего не жалко